Барабан отремонтирован, подшипники поменены. Теперь начинаем сборку стиральной машины в обратном порядке. Берем барабан и помещаем его внутрь машины. Аккуратно опускаем, чтобы ничего не зацепить. И начинаем его фиксацию с помощью пружин. Сначала верхние пружины подвешиваем. И после этого нижние амортизаторы будут. Берем амортизатор и надеваем барабан на его проушину. В таком положении. И то же самое с другой стороны. После этого фиксируем болтами. И второй. Теперь подключаем шланг помпы. Затянув хомут до упора. Подсоединяем шланг, который идет к датчику разряжения. И подсоединяем фиксатор этого шланга к корпусу бака. Подключаем шланг к датчику вакуума, заправив шланг в зацепы на баке. Здесь хомут разжимной, быстросъемный. Теперь поднимаем машинку и подключаем тены нагревательные бака. Выкручиваем крышку защитную тенов. Она надевается с небольшим поворотом. И закручиваем два шурупа фиксации. Хорошо протираем провода и соединяем все датчики тена в том положении, как они были до этого. Синий провод самый левый, затем идет коричневый двойной, затем идет красный и заключительный штекерный разъем. Провода можно изолентой немножечко скрутить, чтобы они не висели, не мешали работать. Можно использовать стандартный хомут, который был здесь изначально. Но у меня его пока нет, поэтому изолентой тоже неплохо зафиксировать провода. После фиксации проводим прикручивание грузов на барабан. Сначала прикручиваем верхний груз. Затягиваем тремя болтами. Можно проверить работу амортизаторов. Для этого нажимаем резко и бросаем. Он должен, не прыгая, встать на свое место. Значит, амортизаторы работают. Теперь передние грузы, не перепутав их местами. Левый груз. Вот, грузы закреплены. До установки крышки можно подкрасить видимое ржавое место, которое мозолит глаза. Натираем тряпочкой и используя специальный карандаш для керамики
и ванн, все остальное. Подкрашиваем смело это место, пока удобно. Теперь необходимо установить переднюю стенку с дверцей. Навешиваем переднюю стенку и дверь. Не забывая при этом в первую очередь подключить датчик закрытия дверей, который находится здесь внизу. Я слегка его почищу WD-40. Подключаем к разъему внизу. Теперь закручиваем болты крепления верхние и нижние. Верхние закреплены, теперь закрепляем 3 нижних. Теперь необходимо установить резиновый кожух уплотнитель на свое место. Выводим его изнутри и надеваем на корпус. Когда резина одета на паз, берем хомут и одеваем вниз пружиной для фиксации его выпадения. Теперь устанавливаем короб для порошка и 2 подводных шланга для воды. Подключаем нижний шланг. Хомутом и боковой шланг, установив короб на свое место. Это невысокая, поэтому хомуты должны быть наиболее мощные, что в частности и есть. Фиксируем короб распределения моющего средства. Вот так все закреплено хорошо. Теперь необходимо установить плату управления. Здесь ошибиться тяжело, потому что все разъемы разные. Зеленые в зеленых, красные в красных. Вот все контакты подключены. Теперь закрепляем панель управления на корпусе. С помощью небольших фиксаторов. Здесь еще вот есть 2 разъема. Нужно подключить нам. Тоже пронумерованы синий и белый. Вот в таком положении фиксируем сверху 2 болтами. И 2 болта с торца возле приемника порошка. Вот они. Устанавливаем лоток для порошка. Нажал центральную кнопку. Вот он уже стоит. Я умышленно еще не показывал, что ставится мотор в последнюю очередь. Сейчас я проведу его ревизию, поменяю щетки и в следующем видео выложу порядок их замены.
Потом установим его на место и проверим машинку. Теперь осталось установить на место мотор. Он устанавливается на барабан, поэтому здесь для него есть определенные места фиксации. Два выступа с одной стороны и два с другой. Для фиксации электромотора. Вот он стал. Очень удобно. С помощью разъема подключаем электромотор и затягиваем двумя болтами такого плана крепеж. Натянув болты, необходимо установить ремень привода барабана зубцами внутрь. Для этого мы надеваем на шкив двигателя и, проворачивая шкив барабана, натягиваем ремень. Вот он. Надо слегка прокрутить, проверить, как он крутится. Крутится легко и без заеданий. Ну вот, машинка собрана. Первое испытание прошло успешно. Работать стало тише в 2 раза. Лучше качает, лучше выкручивает, не так трясется. Значит, наша работа прошла не зря. Жена довольна, дети тоже. Я мужа очень люблю. Жена говорит, машинка у нас была Samsung VF0508 MGW. Вы были на канале Дело мастера Бориса, смотрели видео о том, как разобрать машинку для ремонта подшипников барабана. Ставьте лайки, пишите свои комментарии, подписывайтесь на наш канал. Будьте с нами. Всем пока!